Привет. Привет. Я решил сделать для тебя запись, чтобы помочь с твоей первой ночной сменой. Я на самом деле уже работал здесь для тебя. Это было на прошлой неделе, если быть точным. Кстати, как бы это странно ни звучало, тебе не стоит ни о чем беспокоиться. Ты справишься. Сосредоточься на том, чтобы продержаться первую неделю. Хорошо? Так. Пожалуй, начну с нашего предварительного приветствия от компании, которое я обязан зачитать. Это якобы обязательно, чтобы ты знал. Добро пожаловать во Фредди Фазберс Пицца. Это волшебное место для взрослых и детей, в котором оживают веселье и мечты. Fazbear Entertainment несет ответственность за испорченное оборудование и за вашу жизнь. Если что-то вышло из строя, кто-то умер или потерялся, отчет о случившемся подается в течение 3 месяцев и не раньше, чем в помещении произведут генеральную уборку и заменят ковры. Бла-бла-бла. Пусть это не так уж и хорошо звучит, но я уверяю тебя, не стоит волноваться. Аниматроники становятся проворнее в ночное время, но можно ли винить их за это? Нет. Если бы меня заставили петь одни и те же дурацкие песенки в течение 20 лет, запретив при этом мыться, я также был бы раздражителем в ночное время. Главное, помни, что эти персонажи занимают особое место в сердцах детей и заслуживают хоть какого-то уважения. Понял? Хорошо. Просто будь в курсе того, что они любят иногда побродить. Ночью они находятся в режиме свободного передвижения. Это сделано для того, чтобы сервоприводные замки не заклинило от долгого простоя. Они раньше могли ходить и в дневное время, пока не произошел укус 87. Да, я в шоке. Знал ли ты, что человек способен жить и без лобной доли мозга? А сейчас о твоей безопасности. Ночью стоит беспокоиться только об одном. Если через несколько часов к тебе забредут эти персонажи, скорее всего, они не смогут распознать тебя как человека. Скорее всего, они распознают тебя как металлический эндоскелет без костюма. Так как они подчиняются своим собственным правилам во Фредди Фазберс Пицца, то посчитают это неприемлемым и попытаются насильно впихнуть тебя в костюм Фредди Фазбера. Все было бы не так уж ужасно, если бы костюм не состоял из перекладин, проводов, других механизмов, которые в большей степени располагаются в районе головы. Поместив голову в узкое пространство, ты почувствуешь не только дискомфорт, но и умрешь. К твоему счастью, останется лишь просвет для глазных яблок и челюсти, которые скорее всего вывалятся из маски костюма. Эх, тебя о том не предупреждали при приеме на работу. Но эй, первый день покажется бризом. Завтра мы с тобой продолжим разговор. Проверь пока камеры. Не забывай закрывать двери при крайней необходимости. Береги энергию. Давай, спокойной ночи.